Какие темы общаетесь, если не секрет? Ой, тема 39-го года устроит? Устроит, почему нет? Вы зна знаток истории, я насколько знаю, я, по-моему, не первый раз на вас наливаюсь. Я историк вы... по образованию, насколько я знаю историю, не мне судить. Хорошо, я думаю, не сильно. 39-й год, как вы относитесь к Советскому Союзу в 39-м году? Пронузил, Суть меня. вопроса непонятна. Если вы об, ну, оккупа... Если вы... Советский... Вы об оккупации советскими Обкуп... войсками части территории Польши, Румынии, да, да. Финляндии, Латвии, да. Литвы, Эстонии, это оккупация. Оккупация. Да. Земли были захвачены? Захвачены. Э -э захваченные земли, оккупация кончилась, их передали назад в Польшу, или? Нет. Вам объяснить почему? А почему сейчас не передадут? Я говорю, вам объяснить почему? У вас же причина следственной связи потеряны. У меня не потеряны. Ладно, потеряны. Объясняю. Потому что в 1975 году все страны Европы, включая и Советский Союз, а после распада Советского Союза Украина и Россия как отдельные страны, Тогда подписали, а после распада переподписали Хельсинское соглашение. Там четко написано об уважении, суверенитете, территориальной целостности стран Европы. Что все прекрасно понимают, что границы в Европе, которые сформировались в ходе первой и второй мировых войн, в некоторых моментах кажутся разным странам несправедливо проведенными, потому что часть границ возникла в результате оккупации чужой территории. Но все согласились, что как вот оно сложилось вот так вот несправедливо. Все, пересмотр границ в Европе запрещен. Поэтому никакие территории никто никому возвращать не будет. Тем более, что Польша не требует возвращения своих территорий и не может требовать в соответствии с Хельсинскими соглашениями. Вот мой ответ. Хорошо. Тогда как вы прокомментируете эти ну, границы Югославии? Югославия распалась по административным границам внутри Оной. А дальше были еще военные действия между Сербией и Хорватией. И Хорваты возвратили те свои земли, которые сербы оккупировали. Поэтому здесь э, Херсинское соглашение не действует, потому что ни одна из стран не присоединила себе части территории другой страны. Оно распалось по административным границам, как и Советский Союз распался по административным границам, как и Чехословакия. Ну, я же закончу распалась, чтобы уже все примеры подвести, как и Чехословакия распалась по административным границам, как и воссоединилась ФРГ и ГДР по административным границам, нигде ни Польшу не забрали, ни Франции кусок и так дальше. Это только Россия забирает части чужих территорий, нарушая Херсинское соглашение и нарушая устав и ООН, mm -hmm. и соглашения между государственными, между теми странами, у которых она забирает территории. А вот. кем были проведены эти административные границы между Кроватьев, в частности, и Сербии? И еще один вопрос. Конституция Конституции о том, и Югославии. Да, дайте я теперь договорю. Да, пожалуйста. Дайте дай я договорю. Да, пожалуйста. Вот так вот. И как вы объясните, не знаю, принудительное или вынужденное бегство Около полумиллиона, от 250 до полумиллиона сербов из кровати, когда жгли их деревни, убивали и так далее. И сколько православных церковь было там разрушено. Мы начали разговор о границах, и я вам объяснил... Это тоже касается и границ. Нет, Кто, это их не, это не касается... Кто их касается. Я границ, же отвечаю, зачем границ. вы перебиваете? Давайте. В вашем вопросе манипуляция. Мы начали о границах. А вы перешли на гуманитарный аспект этих международных отношений. Я вам еще раз объясняю, что границы... Кто провел эти но границы? я же вам объясняю, зачем вы меня перебиваете. Что по Конституции Югославии, последней, которая при ТИТа там еще была, там четко проведены границы. И там четко описаны границы каждой из союзных республик. Сербии, Хорватии, Словении и так дальше. И вот в этих границах она и распалась точно так же, как в Конституции Советского Союза и в Конституциях Союзных Советских Республик, были проведены эти административные границы. Вот в этих административных границах все и распалось. Поэтому никто, Польше, там возвращать территории не будет. А то, что в ходе дальше, а то, что в ходе. Конфликта между сербами и хорватами страдали и сербы, и хорваты, и вы еще забыли боснийцев, которые мусульмане, тоже страдали. Это вопрос другой, это вопрос не касаемый границ, это вопрос касаемый э, гуманитарных отношений между воюющими странами. Как вы объясните создание Косово, которое находилось... Косово, объясняю, Косово не присоединилось к Албании. Если бы Косово присоединилось к Албании, это было бы нарушение. Но это уже не сердце, это, это было бы. Ну, я отвечаю, зачем вы меня Отвечайте. перебиваете? Вы, говорите, что не вы меня перебиваете. Вы играете словами. Я вам объясняю, если вам не нравится мое объяснение, вы потом выскажетесь. Нет, я, не я не буду вас перебивать. Выяснять, вы играете словами. Еще раз, от коли в людины нема, а я так и закинчу. Що якби Косова приєдналась до Албанії, оце було б порушення Хельсінських угод. Косова не приєдналась до Албанії. От. А в Хельсінських угодах говориться про е суверенітет і територіальну цілісність держав. Справа в тому, для тих, хто не, не розбирається в міжнародних відносинах. А там є базове, що е, міжнародні відносини, е, статут ООН, на якому базується вся оця е, міжнародна співдружність, а Хельсинські угоди, в тому числі спираються на статут ООН, статут ООН одночасно підтримує дві протилежні абсолютно позиції. І в цьому є проблема міжнародних відносин, і звідси випливає та в тому числі проблема Косово, бо частина країн признала, частина не признала, Україна, до речі, не признала незалежність Косова. Статут ООН визнає з одного боку непорушність територіальних кордонів, які сформувалися. по... По закінченню Другої світової війни, а з іншого боку, статут ООН визнає право нації на самовизначення. Але постійно говорить, що право нації на самовизначення не означає, що ООН підтримує розпад якихось держав. І оскільки оце закладене протиріччя в статуті ООН. От тому до сьогоднішнього дня оці куча проблемних територій. Ну, наприклад, що є нація курдів, бо вони мають автономні певні права, наскільки я знаю, на території Ірана і, можливо, ще на якійсь території. Курди як нація, проживають на території, наскільки я пам'ятаю, чотирьох держав, а можливо більше чи менше, але точно проживають на території Сирії, Ірана і Туреччини. І з одного боку, статут ООН підтримує, хоча б в теорії боротьбу курдів за свої права і за створення суверенної держави Курдистан. А з іншого боку, статуту він підтримує територіальну цілісність тих держав, до складу якого входить курдський народ, курдський етнос і курдська нація. Тому що це нація, бо вона має певні вже автономні права в Ірані. Ну, так це точно, наскільки я знаю. Я можу помилятися. але десь вони мають там автономні права. От. І оце проти що на цьому протиріччі постійно грають е, російські блогери, російські засоби масової інформації, е, Небензі, Захарови і інші там нехороші люди, і на цьому е, намагався зіграти мій візаві От, з Німеччини. До речі, як він опинився на тій території Німеччини, яка треба їй віддати, НДР, наприклад. Від'єднати НДР назад від ФРН. От. І оце протиріччя є дійсним протиріччям. І це протиріччя вирішується, на жаль, в кожному конкретному випадку, там через Резолюції ООН і через всякі інші там, міжнародні акти, договори і так далі. От. А Грав словами, я не грав, а у людини не було аргументів, і вона потихоньку. Злилася, звинувативши мене, що я граю словами. Якщо я граю словами, значить сядь спокійно, розкажи, що отут, отут, отут ти маніпулюєш, як я йому намагався показати його маніпуляції, коли він в одне питання про державні кордони вніс гуманітарну складову, яка є наслідком бойових дій між країнами, які намагаються відстояти свій суверенітет. Це щодо Хорватії або загарбати чужу країну це щодо Сербії. О, так що от так. Є два взаємофортирічних принципи, які закладені в діяльність Міжнародної організації ООН. От такі пироги. Мені зовуть Сергій Оскок. Меня зовут Віталій. У вас слабенький мікрофон. Я зараз додав звука. Скажите, у, меня микрофон, у меня микрофон в телефоне, поэтому ну, конечно все. Я добавился без звука. Нормально слышно. О чем хотите пообщаться, Сергей? Да, только что будет, никто никого не оскорблял. Тут я от себе только наслышался, что мама дорогая. Ну, вы же выбрали Украину, правильно, Сергей? Ну, для интереса, да. Ну а да, что да. вас интересует в Украине? Ну, когда это, наша война закончится, когда братоубийственная. Но когда вы поймете первое, что вы нам не братья, а во второе, что вы уберете свои войска с территории Украины, тогда война и закончится. Я с вами согласен. А если вдруг мы возьмем мы и не уберем? Значит, за будет что? война продолжаться. За что вы воюете? Вот всегда мне интересен этот ответ на этот вопрос. За что мы воюем? Мне как бы понятно. А вы за что воюете, Сергей? Нет, я лично не воюю. Я, я понимаю, что дома. вы не воюете. И я не воюю. Я тоже сижу дома. Но по вашему мнению, за что воюет Российская Федерация, армия РФ? Освобождает от нацистов нашу э -э землю. Какую Красиво? вашу? Во-первых, давайте разберемся с нацизмом. В вашем э -э предложении две позиции. Что в Украине нацизм... И во второе предложение, что на Украине какая-то ваша земля. Вам проще с чего начать? С нацизма или с вашей земли? С нашей земли давай начнем. Давайте. А почему на Украине ваша земля? Откуда вы это взяли? Откуда вы взяли, что Украина это не наша земля? Я задал вопрос, Сергей. Диалог строится так. Если вы не хотите отвечать на мой вопрос, значит мы отбрасываем о вашей земле диалог. Идем к нацизму. но ну, там тоже надо отвечать на вопросы. А вы отвечаете вопросом на вопрос. Ну ничего же не будет в результате. Так если у вас вопросы глупые, я зачем должен отвечать? Как это глупые? Нормально. А вы объясните. Ну-ну. Украина... Объясняю. Вот, да. Объясняю. Украина это Россия. Кто вам такое сказал? Я это просто знаю, это все знают. Нет, все знаете, знают, Сергей. Это не аргумент, это отсутствие аргумента. Откуда ви взяли, что Україна это территорія Росії, Сергій Сергей. Куда ж ти, Сергій, сливаєшся, як кажуть наші блогери? Уходиш від питання конкретного, всі знають конкретний аргумент, всі знають, а я не знаю. От і поясни. Пояснити вони не можуть. Але чітко, як би речення було ну, класичне. Звільняємо нашу землю от нацистів». Класика. Тож, тобто, спасіба Сергію за те, що він одним реченням сформулював всю, все, що вони там бембають останні роки в 20, ну, росіяни і їхні лідери, воно чітко і класно укладається в оцю фразу, що вони звільняють свою землю від нацизму. Круто, квінтесенція. Але не змог пояснити, де там наша земля, ну, а до нацизму ми з Сереженькою. Не дошли. Пейра, зет патриот. Привет. Здравствуйте. что ты не на фронте, если ты такой патриот? А, маленький а, еще. Я а -а -а. yes. yeah. сколько ж тебе лет, маленький ты мой? Uh, всего 18. Сколько? Семнадцать. Через год пойдешь воевать. За что ты будешь воевать? За интересы политические своей страны. А в чем интересы политические твоей страны? Убивать граждан соседнего государства? Интересы того, чтобы натовские вооружения и формирования не приближались к моей столице. Логика замечательная. Уже натовские формирования приблизились в Финляндии и в Швеции в результате действия да, но... твоего лидера. Ну -ну. Да. да, но одно, одна вещь того, то что они нам не были друзьями. Мы с ними не сотрудничали так, как с Украиной. С когда Украина... С Финляндией мы так не сотрудничали. Кто мы не были друзьями. Сказал? А вот с Украиной мы Подождите, друзьями кто были. Кто тебе такое сказал, что вы не сотрудничали с Финляндией? Где ты это такое прочитал? Они сотрудничали в том смысле, то, что и не дружили так, как дружили. У Украина, там, как мы с Украиной, с Белоруссией. А как вы по-особенному особы... по дружили с Украиной по сравнению с Финляндией? А ну-ка сравни эту сотрудничество и дружбу. Мы... Мы поставляли вам газ и погащали долги и давали вам большие отсрочки а на это А в Финляндию дело. вы не поставляли газ и отсрочек не давали? Может ты плохо не, знаешь нет, ситуацию? Нет, с ними уже все погащается. Что? Ну ты зависал Нет, немножко. с ними уже таких дружеских отношений не было. Ну это тебе так сказали. Ты может где-нибудь информацию поискал, по какой цене в Финляндии продавали газ, по какой цене нам. То есть когда вы в два раза продавали газ при Юлии Тимошенко, нас подороже в два раза, чем в Европу, в Финляндию, это у вас дружба называлась. Молодой АЗ-Патриот. Ни черта не знает, но вот линию свою идет.